в тягучку Николаевскую область ситуация опять не очень веселая мы уже так едем долгое время куча фур одна полоса в одну сторону постоянно сплошные и большое количество автомобилей обогнать очень скоро. просто дорога очень плохая вот, делается плохая дорога. Сначала думали, что в Хмельницкой области была самая плохая дорога, но ошиблись, тут дорога хуже, хотя качество ее лучше, но сама дорога намного хуже. Трасса на Николаево 1 очень загружена, а машин очень много, как я уже говорил. И вот так мы едем уже очень длинное время, и конца краю не видно непонятно. И только вот так обгоняют, как этот пассаж. Чуть ли в лоб. вообще белорусы очень плохо ездят. Как мы уже убедились, по многим машинам и очень много нарушают правила. Машин их тут достаточное количество. И правила они нарушают просто постоянно перед носом. Пересечение сплошное и так далее. В закрытых поворотах, на спусках, подъемах для них абсолютно нормальная вещь. Наверное, батька Лукашенко не научил правила дорожного движения. Или в Беларуси нету даичников, одно из двух. По крайней мере, со всех жизнь, что мы видели, большинство ездит едет очень плохо и нарушает правила. Ну, хоть одну фуру обогнали. Может, еще кого-то... Нет, уже встречного. Так можно ездить и есть. Это Николаева, 80 километров уже тянемся, наверное, час. Проехали половину только. Непонятно, как будет там дальше, какая там будет дорога, что до самого города будет такая. По-моему, она не поменяется, как я помню, с прошлого года. Постоянная одна полоса и постоянная куча встреч. Понятно, куда в субботу столько машин, но, наверное, на море все едут. И без моря. Спонсор нашей поездки. Кнор. с Медлюс Ешьте с удовольствием и любовью. След Троицке. Вот так. Село какое живописное. И пруд у них есть. Оставался. Вот только у них нет. Еще бы дорогу тут сделали двухполосную. Вот Невозможно с этими фурами их неисчисленное количество. И едешь, и едешь, и едешь, и едешь. Вот мигает, наверное, стоит. Стоят красавцы. Сейчас будем видеть. А вот! Приветствую вас! На x5 пишут протокол, доездился. Мы же выйдем уже. Спасибо. Спасибо. я